Джаз базу це не тільки джазова музика, це й об'єднання різних мистецьких течій. Зокрема, напередодні джазового фестивалю відкрилася фотовиставка. Чазової фотографії би, почав займатися просто приходя на джим сейшн, фотографірує для себе. Потім це була акредитація на концерт. Ти фотографуєш по заданню, але все одно як для себе. І в этом смысле просто. Я люблю джаз. И серии, которые э, там выходит один музыкант и делаешь э, очень стандартную серию и ну как-то вот ну сделал то, что надо было. А бывают какие-то такие моменты, вот, ну здесь есть такие вот фотографии, когда у тебя удается словить, э, ну, ну, вот как вот фотография, которая вот выиграла третье место, да, а когда вот музыкант просто садится и хочет вот, там, слушать музыку, и он ходит как-то в себя, и как-то ну, такое нечасто бывает. И вот, по сути, я один фотографировал в этот момент. Потому что рядом со мной было человек 10 фотографов, но они фотографировали другое.